привет! Меня зовут Давид, и я сегодня вам расскажу один тикток. Я выучил один трюк. Я хочу бриллиантовую кнопку. Так что, если хотите, смотрите. Кстати, будет музыка. И подпишитесь на канал. Поставьте лайк. И потом будет один крутой очень тикток. Поняли? Я хочу бриллиантовую кнопку. Еще. Две бриллиантовые кнопки. Две. Ладно. Приятного просмотра.